Єврорадіо. Новини – наша справа. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. 18 жніўня кіраўнік Беларусі змяніў усё кіраўніцтва беларускага ўраду. Прэм'ер-міністр, віцэ-прэм'еры, шэраг міністраў, новыя людзі прыйшлі да кіраўніцтва нашым эканамічна-сацыяльным блокам. Пра тое, чаго чакаць ад новай каманды і новага прэм'ер-міністра, што варта было б у праграме дзеянняў Саўміна прапісаць Сергею Румасу, мы сёння пагаворым з эканамістам Сергеем Чалым. Добрый день, спадар Сергей. Добрый день. Сергей, давайте пачнем з самага пачатку. Вот калі вы паглядзелі на той спіс людзей, якія прыйшлі ў кіраўніцтва ўраду, якія былі першыя рэакцыі? Ну, странные реакции, потому что, честно говоря, я не понимаю, зачем сейчас Лукашенко нужен Румас, по той простой причине, что формальным основанием для разноса правительства и увольнением всего вот экономического блока, там вице-премьеры, Минэкономики, Минпром, да, было неисполнение его поручений по Орше, а фактически, как он сказал, саботаж даже, да. Что, в принципе, понятно на самом деле, потому что я не очень себе представляю, как можно исполнить те поручения по Орше там, без каких-то совершенно огромных затрат денег, которые имеют очень мало шансов окупиться на самом деле. Вот, и поэтому понять, почему правительство тогдашнее занималось, ну, если не саботажем, а такой итальянской забастовкой, очень можно, потому что можно было, конечно, и заняться исполнением всего этого, но я боюсь, что результаты были бы близкие к тому, когда мы $500 получали к концу 2010 года. Вот. И поэтому получается, что новый состав правительства вроде как должен теперь, да, к Руфизнесу, вот этой всей вот этой индустриализации Оршанского региона, хотя бы только Оршанского региона, хотя уже сейчас Качанова заявила, что у нас теперь задача идет по всем средним городам. Ну, подразумевалось, что Орша – это пилотный проект, который как раз на все остальные примерно будет распространен. И, честно говоря, ну, исходя из логики бюрократической, мы понимаем, что заволокитить эту задачу уже вряд ли получится. Вот, поэтому либо это правительство будет вынуждено заниматься то, во что оно само не верит и понимает, что это вредно в среднесрочной перспективе. То есть, условно говоря, мы можем добиться какого-то невероятного успеха по наведению порядка, или там, как у нас президент говорил, да, значит, это все снести, и на месте этого новый завод, там, лучший, там, по качеству, чем, значит, европейская, да, будет делаться. Ну, это понятно, это можно сделать, но, опять же, говорю, вопрос, насколько окупаемы ли эти затраты. Вот, то есть, понимая, что этот успех можно будет, например, предъявить где-нибудь там к концу 19-го, начала 20 года для выборов, да, о том, что вот мы регион Оршу привели, а обещать теперь будем то, что мы так сделаем со всеми остальными. И это, ну, это реально, это просто наступать на горло собственной песни, потому что мы же знаем, что эти люди совсем не разделяют эту точку зрения. То есть Румас совершенно... То есть это же был человек, который в 2011 году, 2012 году до своей отставки, но фактически назначения на должность руководителя Банка развития, да, он же говорил о том, что... Я нагадаю, что Сергей зараз говорит про той час, когда Румас был уже вице-премьером. Абсолютно верно, 2011-2012 год. И он же как раз и говорил о том, что он был сторонником более широкой приватизации, привлечения иностранных инвестиций и так далее. Он как раз-таки говорил о том, что кризис 2011 года и случился во многом из тех практик, которые нам сейчас предлагает президент делать для всей страны, только теперь уже не просто в масштабе модернизации. Модернизация – это старые там здания, которые мы подлатаем, поставить новые станки. А снести все и поставить новое – это уже индустриализация. Это градусом повыше и затраты еще больше. То есть это, ну, это, для него это совершенно неорганично вот этим заниматься. Вот. А представить себе, что… Ну, какой еще… То есть три варианта, да? То есть первый – это бросаться в омут и действительно стараться, как сказать, вот это правительство не исполнило, значит, вот это будет исполнять, понимая даже еще лучше, чем прошлое правительство, все негативные последствия от этого.
от этих всех попыток либо идти путем вот этого самого, как-то заволокитесь, да, как у нас сейчас принято говорить, саботировать, но за это уже пострадало одно правительство, значит, этот путь, скорее всего, невозможен. Либо предположить, что каким-то образом их назначили, случилось страшное, там Лукашенко увидел тупик вот этого вот пути, модернизации, индустриализации и так далее, да, и, может быть, каким-то образом одумался. Пока не видно никаких внешних признаков для этого. Ну, вот кажуць, што тыя маладыя чыноўнікі, якія прыйшлі на пасады, гэта рэфарматары і тэхнакраты. Несомненно, так и есть. Но вопрос же не в том, какие они, а вопрос в том, какой KPI у них будет вот на этом месте. По каким критериям их работа будет оцениваться. Добра, казалі, што, скажем, Румас мог пагадзіцца на гэтую пасаду, толькі выбіўшы сабе нейкія там паўнамоцтвы, нейкія магчымасці, нейкія там свабоды дзеянняў. Ці сапраўды, як вот вы лічыце, быў такі гандаль, я пайду, калі вы мне. Ти вот сказали и пошел? Не знаю, потому что во многом его назначение напоминает назначение Матюшевского и Калаура, да, там же двойной тандем был, там, по слухам даже разговор шел из серии «Выбирайте сами, один на правительство, на пост первого вице-премьера, который по макро, а второй на Нацбанк». Как вы же там сами разберетесь, без разницы. И никто не был доволен этим назначением, потому что они же на самом деле очень сильно проигрывают просто тупо в зарплате. Это совершенно очевидно. Из банка, особенно если ты председатель правления, ты можешь там все бонусы постоянно выписывать там, и так далее. Это несопоставимые расходы. Это до порядка разницы в зарплате может доходить. Вот. А с Румасом же мы знаем, что ситуация еще более в этом смысле тяжелая. У него многодетная семья. И он же, собственно говоря, во многом, будучи вице-премьером, он уже сам просился, чтобы его отпустили именно в банк, потому что, просто есть такое понятие, как жизненная ситуация, да, вот. Поэтому либо, значит, как вместе с Калауром и Матюшевским, да, идет назначение уже чуть ли не шантажом, мол, у вас выбора нет там и так далее, либо действительно можно предположить, что какие-то полномочия, по крайней мере, ведь Нацбанк в 2015-2016 году, после кризиса, да, ведь он же не поддался ни на одни лоббистские какие-то вещи, деньги печатать не стал, да, там, помогать там, за счет всех остальных этим предприятиям тоже не стал, и, в общем, добился своего результата. Другое дело, что Матюшевский, скорее всего, достал президента своими постоянными предложениями рыночных реформ. До речі, зняв з язика питання, коли ми кажемо, що прийшло керівництво, прийшов уряд, там ті команда реформаторів, то в ураді Кобякова одним і самим таким серйозним реформатором був Матюшевський, і його зняли. В економічному блоке, да, это правда. И вот чему? Да. Вот чему отримливается? Я думаю, именно потому, что, во-первых, тут есть очевидные стилистические расхождения. Он же все-таки человек с очень хорошим образованием, очень следящий за собой, да, там, интеллигентного вида. То есть он олицетворял собой все, полную противоположность правительству нашему. Помнишь же эти знаменитые снимки Семашко, когда он там российскую делегацию принимал там, в каком-то жутком совершенно костюме и так далее. Это вот такая униформа там. Там нужно под серость было маскироваться. А он в этом плане очень сильно выделялся, и даже с постановкой речи. Не говоря уже о том, что весь 15-й год, практически первые несколько половиной примерно так точно, он потратил на то, что постоянно, когда Лукашенко, говорил о том, что «а что же у нас вот плохо здесь?» Он говорит: «Сейчас объясню. Нужно сделать для этого, это потому что вот так, и поэтому нужно...» И в конечном счете нужны реформы. И вот так несколько раз. И в конце концов так его достал, видимо, что вот решили от него избавиться еще и за компанию. Добра, тым не менш, праз 2 месяцы пасля прызначэння, гэта азначае дзесьці пасля 18 кастрычніка павінен новае кіраўніцтва Саўміна, Румас канкрэтна, прадставіць праграму дзеяння свайго Саўміна. Акурат такі 2 кастрычніка пачынаецца вясновая сесія, ўсё супадае, вот якраз можа і прадставіць Палаце прадстаўнікоў, дэпутаты могуць заднім числом зацвердзіць яго кандыдатуру на пасаду прэм'ера. Тым не менш,
я так думаю, што зараз яны там сядзяць і тэрмінова пішуць гэтую праграму. Безумоўна, мы не ведаем, што яны там пішуць, але вот на што перш за ўсё вы параілі звярнуць увагу, ну, ці, скажем так, што б вы хотели там убачить? Нет, ну, то, что там должно быть, да, как бы с точки зрения там сферического коня в вакууме, если мы не будем вдаваться во все эти детали, что любит Лукашенко, что не любит, чего он хочет, там, на что он не пойдет, ну, то есть вот всю эту криминологию, да, то, в принципе, давным-давно понятно, что нужно делать. У нас сейчас есть несколько очень серьезных проблем в экономике, связанных с тем, что, и это очень хорошо стало ясно после кризиса 15-16 годов и вот этого восстановительного роста 17-18, что у нас есть переживший кризис с большим трудом, но тем не менее все-таки совершил определенную антикризисные меры частный сектор, за счет которого, собственно, рост сейчас и идет. И есть ничего не делавший все это время, или точнее с ним ничего не делали все это время государственный сектор. И он находится в тяжелейшем состоянии. Именно он генерирует проблемы в экономике, именно он трупным ядом отравляет все остальные предприятия, он генерирует плохие долги, он генерирует неплатежи и так далее, и так далее. Именно там постоянно вот этот объем убытков в экономике растет и так далее, и так далее. И все уже давно понимают, что без решения проблемы именно этих плохих долгов, без прополки сорняков не будет ничего хорошего. Это первое. Второе, это долговой кризис теперь уже и государственных финансов. Нам каждый год нужно отдавать 3,5-4 миллиарда в ближайшие 5 лет. Роста для этого не хватает. Кредиты брать, на самом деле, ради этого это просто усугублять проблему, откладывать ее на более полный срок. Тем более, что очевидно, что сейчас такое состояние мировой экономики, и не только мировой, что дальше нам эти долги будут стоить еще дороже. То есть каждый последующий займ процентная ставка будет выше. Вот. Соответственно, отсюда, хотя бы только из этих двух вещей, вытекает, что совершенно необходимо рыночное решение проблемы этих плохих долгов. То есть в создании полноценного его рынка. А для того, чтобы был хоть какой-то интерес к этим плохим долгам, у кого-то, кто их будет покупать, необходимо, что у тех кредиторов, кто получит право требования, возникали различные возможности обращения, взыскания, возможности повлиять на стратегию государства. Это вопрос теперь уже будет судов, которые теперь, наконец, до этого проблемы не доходили, а сейчас эта проблема одна из самых важных. А на вопросах предприятий, что мешает неравенство форм собственности в хозяйственных судах, собственно, тоже судах. Соответственно, суды, гарантия защиты прав собственности, отсюда вместо долгового финансирования, в том числе этой индустриализации, если она будет, необходимо искать прямые иностранные инвестиции, а это снова означает гарантию защиты прав собственности, защита этой собственности в судах, и в том числе и переход к приватизации, потому что другого механизма здесь нет. То есть, это очевидно на самом деле. И отсюда же вытекает, что если действительно появятся какие-то частники, которые будут заниматься этими предприятиями отстающими и так далее, мы столкнемся с проблемой роста безработицы, потому что произойдет то, что называется оптимизацией численности. И нужно будет заниматься тем, чем наше государство почему-то до сих пор никак не может заняться с 2009 года, а именно созданием полноценной системы социальной защиты в этих освобождаемых людей. Не наказывать их, декрет 3 на декрет 1 деньгами, не $10 безработица, а хотя бы поднять его до прожиточного минимума на какой-то срок и так далее. Сергей, я перерву, мы отойдем на невеликую рекламную паузу. Выпуск новинаў на Еврорадио, сумесны стрим Еврорадио и промовы. Слухайте нас. Просто хвороба, спать не дає по ночах. Я стратив розум і як самогубця лезу з усмішкою на дах. Чародагіди гвалтують луму, я сапраўды як вар'ят. І вось я адыходжу прэч без развітання і не вернуся назад.
104 мури. Еврорадио. Новины наша справа. Пры мікрафоне Роман Устінаў каротка пра асноўныя падзеі. Генпракурор Украіны Юрый Луценко ў інтэрв'ю «Украінскай праўдзе» заявіў, што ёсць прагрэс у расследаванні справы аб забойстве журналіста Паўла Шарамета. Па словах Луцэнкі, у следчых цяпер ёсць інфармацыя, якая, верагодна, выведзе як мінімум на выканаўцаў, а затым і на замоўцаў забойства. Ён азначыў, што за апошні месяц следства знайшло адну нітачку, якая прывядзе да адказу ў гэтым пытанні. Луценко сцвярджае, што ён трымае гэтую справу на ўласным кантролі. У школьным харчаванні прапануюць скараціць утрыманне цукру і солі, а павялічыць колькасць малочных прадуктаў. Пра гэта паведаміла прадстаўніца Рэспубліканскага цэнтра гігіены, эпідэміялогіі і грамадскага здароўя Алла Малахова. Паводле яе слоў, робіцца гэта ў адпаведнасці з праграмай «Дэмаграфічная бяспека». Рэкамендацыі па змяншэнні на чвэрць у стравах утрымання солі і цукру разасланыя ў абласныя выканкамы і дзяржаўныя органы. Вядома, што ў Мінску да навучальнага года распрацавалі адзінае двухтыднёвае меню для ўсіх школаў. У ім стравы ўжо са скарочаным узроўнем цукру і солі. МТС павышае тарыфы на асноўныя паслугі сотавай сувязі. Як інфармуе прэс-служба мабільнага аператара, яны вырастуць на 3% да ўзроўню цяперашніх тарыфаў. Змены адбудуцца з 1 верасня. Акрамя таго, зменіцца кошт некаторых дадатковых паслуг. Што да тарыфаў на фіксаваную сувязь і роумінг, то яны не зменяцца. МТС інфармуе, што павышэнне тарыфаў адбываецца ў мэтах павышэння якасці паслуг. На старце турніру ў амерыканскім Нью-Хейвене тэнісістка Арына Сабаленка абыграла Саманту Стосур з Аўстраліі з лікам 6-3, 6-2. Роман Устінаў, служба інфармацыі, Еўрарадыё. Еврорадио. Новины наша справа. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, падчас якога разам з эканамістам Сергеем Чалым мы абмяркоўваем, што павінна было быць, што хацелі б мы бачыць у праграме новага прэм'ер-міністра, праграме дзейнасці Савета міністраў. Сергей, вы звярнулі ўвагу на тое, што хацелася б бачыць, ну, скажем так, коротка, гэта спрыянне развіццю прыватнага сектара, прыватнага бізнеса і, скажем так, простымі словамі, прыватызацыя дзяржаўных прадпрыемстваў. Ну, нет, слушайте, давайте, я немножко это по-другому же говорил. Я пытался исходить не из принципов, я пытался исходить из существующих проблем. Вот есть проблема плохих долгов, есть, да, там, есть долговая проблема бюджета и так далее. То есть из них вытекают те вещи, которые нужно делать. То есть вопрос же не в идеологии. То есть вот пришли любители приватизации, вот они будут делать приватизацию. На самом деле здесь любой разумный человек, который бы посмотрел на то, в каком положении экономика находится, он пришел бы к выводу, что все равно надо двигаться в этом направлении. Тым не менш, Лукашенко, здымаючы гэты вот папярэдні ўрад, абвінаваціў іх у, скажем, просто лаббірованні прыватизацыі, ці там заклікам да этой прыватизацыі, як ён любіць казаць. А тут атрымліваецца, што ну, гэты новы ўрад, хочаш не хочаш, а ізноўку, вот сыходзячы з вашых слоў, сутыкнецца з тым, што гэта трэба рабіць. Да, конечно. І з гэтым прыйдзе да Лукашэнкі. Да, конечно. Так в этом-то же и, ну, и парадокс. В том плане, что, может быть, хватит уже ставить проблему в таком духе, что у нас такие классные поручения, у нас там народом какой-то выстраданный там курс, хотя непонятно, как этот народ его когда успел выстрадать. Да, это, или там мы там давали какие-то обещания народу, хотя мы же помним выборы 2015 года, там в программе Лукашенко вообще ничего не было, никаких обещаний, в отличие от 2010-го, которых он не выполнил. Включая те самые 500 долларов, который до сих пор не выполнен. Вот. То есть, соответственно, не то, что там какие-то обещания есть, их не было особых. Да, есть просто какие-то его убеждения, и он постоянно под это пытается сформировать правительство, которое, наконец, знаешь, из серии там «пойди туда, не знаю куда», там, «возьми то, не знаю что, но сделайте мне красиво». Вот не хочу быть столбовой дворянкой, хочу быть владычицей морской. Но есть вещи, которые невозможны. Любой, кто берется, любое правительство – рано или поздно в этой ситуации оно поймет, что в этом направлении двигаться нельзя. Это шаг как бы к следующему кризису по модели 2010 года, а может быть даже и более, ну точнее 2011, но причины 2010.
да, значит, либо как бы надо снова приходить и говорить: Александр Ильич, ну хватит уже заниматься этой ерундой насчет доказывать всем, что государственная собственность там, и управление может быть так же эффективно, как частное. Ну нет же, ну мы же знаем, что факты так не работают. Вот вам такие примеры, сякие, то есть надо что-то с этим делать. И ну, сколько нужно таких правительств, да, чтобы, наконец, мы-то уже давно это поняли, сколько нужно этих правительств, чтобы сам Лукашенко понял, что, ну, может быть, надо как-то в консерваторию что-то подправить, может быть, с направлением целей развития, которые постоянно ставятся, да, там, значит, на президентских выборах или там на этих всебелорусских собраниях, может быть, курс неверный. Вы разлічваеце на тое, што вот на урадзе Кабякова нарэшце вот прыйшло разуменне, вот уже все, да, вот ну, гэта апошняя змена, зараз вот... Ну, я, как бы, как это будет несколько секунд рекламы, я в своей последней передаче как раз об этом говорил, что в действительности то, что мы сейчас имеем, это последствия развилки 2012 года. У нас в 2011 году состоялся кризис, который на самом деле означал, что это был... ну, как бы кризис вот той макромодели развития. То есть, когда мы экономический рост создавали путем искусственного стимулирования и внутреннего спроса, и строительства там, и так далее, инвестиций государственных, включая директивные, не имея для этого серьезных источников развития. Мы получили кризис во внешнем секторе, девальвация там, и все остальное. То есть, и тогда же как раз вот тот же самый Румас, который отвечал за макро, он и говорил, когда обсуждались программы, например, когда обсуждались задачи на 2019 год. Он же в споре с Ткачевым как раз же об этом в ноябре, по-моему, если мне не изменяет память, 2011 года, это знаменитое было их публичное, значит... Пикировка. Да, скажем так, хотел сказать слово более сленговое, да, с Ткачевым, где он говорил: верните, пожалуйста, там 11-й слайд презентации Ярошенко, посмотрите, что будет, если вы будете продолжать эту политику. Курс невозможно спрогнозировать, инфляция там 200% и так далее, и так далее. Хватит этим заниматься. Вместо этого в итоге получилось, когда он в итоге все-таки проиграл, да, ну, получается, по факту, то есть убран был из правительства. Вот. И знаменитая эта макроэкономика Мясниковича, Румаса, да, как бы потерпела крах, никого не осталось, никто ее не олицетворял. Да, мы выбрали Путин вот этой сначала модернизации, потом, когда провалилась она и создала вот все те проблемы, которые мы сейчас имеем, вот эти вот... огромные долги в той же самой деревообработке, которая сейчас где находится деревообработка? Вот в том самом внешнем управлении в Банке развития, да? И так далее. То есть она проиграла уже тогда, то есть уже тогда было понятно, что путь этот неверен, который был избран вот как раз в 2012 году, где был и Борисов Древ, там, и Комволь, вот эти вот, впервые где-то все формулировалось. Но вместо того, чтобы признать ошибку этого пути, мы сейчас... да, все равно говорим нет, значит, точнее не мы, Лукашенко говорит, все равно мы, значит, не пойдем по другому пути, а мы как бы еще повысим ставки. То есть мы, если раньше мы тратили на модернизацию и загнали в долговую яму эти предприятия, то сейчас мы потратим еще на индустриализацию. Если раньше в модернизации, я сам считал, значит, у нас получалось, что стоимость нового рабочего места получалась 60-70 тысяч долларов, то сейчас, если посчитать планы, которые есть на развитие Витебской области, для 10 тысяч там населения, ну, короче, смысл в том, что около 300 тысяч, там 6,2 миллиарда белорусских рублей, 300 тысяч уже долларов на одно рабочее место. То есть, ну, это путь в никуда, это попытка наступать на одни и те же грабли, только теперь у нас грабли потяжелее и чаще наступать будем. Але адкуль можа взяться вера, что на 25-м году свайго кіравання Лукашенко вот все ж таки взял и зразумел, что вот трэба? Ниоткуда. Все ж таки гэта наши спадзяванні, а упэўненасці ў тым, што гэтай камандзе так званых рэфарматараў дадуць рэфармаваць і прапісаць тое, што вот павінна быць зразумела кожнаму нармальнаму эканамісту, і пра што вы зараз казалі, што не факт, што гэта будзе... Я не знаю, мне кажется, что это было бы просто правильно, да, то есть вот как бы Лукашенко говорит, ну вот нарисуйте, что вы считаете нужно делать, а вот это мы считаем, что нужно делать. Вы что, офигели? Ну, как бы народ же там против, я там против. Говорит, ну, тогда ищите другое правительство, которое там скажет, что это возможно. Потому что ни одного нормального человека, да, как бы, который бы сказал, что это правильно, то, о чем вы, Александр Ильич, говорите, что нужно идти в этом направлении, и что это вообще реально, то, что вы говорите, вот эта вот индустриализация. Еще раз говорю, ладно, Орши, но... это ж надо в 11 раз умножать, ну, точнее, 10 же еще таких средних городов, как Орша. То есть, ну, это же просто безумие. Это реально просто вот, ну,
это идти в направлении того, что привело к кризису 2011 года. Нет таких людей. И поэтому же я говорю, что это, в общем, как бы ситуация такая достаточно трагическая лично для них. Им поручили, их скорее так назначили после того, когда предыдущее правительство не то что говорило, что так не надо, но пыталось вот заволокитить, да, как сейчас говорят. А им практически поручают делать то, во что они не верят. Больше того, они понимают, что так нельзя. Они понимают, что это приведет к следующему кризису. Поэтому, как они будут выкручиваться в этой ситуации, я совсем не представляю. Я могу предположить, что они могут сделать нечто похожее на план, да, такой. Ну, например, наличие Крутого, который сейчас отвечает за макро, а это же человек, который был ответственен за развитие цифровой страны, вот это вот все, да. Как бы можно думать, что вот как бы сделают вид, что давайте будем упирать на цифровизацию, об этом он уже говорил, ну и как бы посмотрим. Понятно, что она реально ни к чему не приведет. Нет у нас той экономики, которая бы генерировала спрос на эти инновации, которые ПВТ может создавать. Поэтому только на внешний рынок они работают. Ну, я просто говорю, а как бы это, чтобы все это не закончилось, например, тем, что вот же ПВТ, мы вам там и указ был 10 лет, и вот декрет вам. Где весь этот золотой дождь, который вы нам обещали там в прошлом году? Унутраныя эканамічныя праблемы, пра якія вы вот зараз нам вельмі добра так апісалі, яны, можа быць, узмацняюцца праблемамі знешнімі. Конечно. Я маю на увазе і вот як бы адмову, пакуль што мы маем адмову даваць. Нет, несомненно, в первую очередь, конечно, проблемы отношений с Россией. Потому что, кстати, мы же заметили, что внешнеполитический курс же не поменялся, да? МИД же остался. Поменялись только вице-премьеры, которые вели переговоры с Россией. И если раньше это был Семашко, чьи методы, видимо, уже не работают, и теперь напрямую там поставлен человек из Белнефтехима, который сам знает, в чем это все, то есть это очевидно говорит о том, что градус противостояния повысился, и теперь там нужны люди, предметно знающие, как бы не паркетные генералы, а фронтовые. Ну вот, да, на посаду вице-премьера пришел былы посол Беларуси в России, які ведае, скажем так, палітычныя там и все там конъюнктуры. На посаду перамоўшчыка по энергетычнаму сектору пришел человек с Белнефтехима, который так само все ведае, але мы ведаем уже по практыцы колькіх гадоў, что все гэтыя пытанні, нафтавыя, газовые войны, конфликты и непоразуменні вырашаюцца на самым высокім узроўні. Сустракаюцца нарэшце Путин с Лукашенкой, ці Лукашенко с Путиным, и ставяць кропку, а до гэтага ни премьеры, ни вице-премьеры, ни астатнія перамоўшчыкі не могут ничего вырашыць. Новые смогут? Нет, это не совсем так. Я как раз здесь напомню опыт 2012 года, когда был после Таможенного союза Единого экономического пространства был очень сложный вопрос, связанный с тем, что нефть регулировалась, отношения по нефти регулировались у нас с Россией двусторонними отношениями, а газовые нет. А газ был частью сразу товаром Евразийского этого союза, таможенного даже еще союза. Вот. Но там все никак не удавалось договориться о формуле цены. И не удавалось договориться даже Лукашенко. И только переговорам на уровне премьеров, вот тогда Мясникович осенью или там конец лета, я уже точно не помню, решил этот вопрос. И вот мы тогда эту новую формулу получили, и там было снижение цены довольно ощутимое, там что-то порядка с 220 до 140, то есть и так далее. То есть не только Лукашенко удаются иногда такие вещи, но и плюс все же. А почему тогда Лукашенко это не удалось? Потому что все же тут важно не тот, кто ставит подпись под решением, а важно этот процесс и аргументы, которые используются для того, чтобы потом, когда уже станет понятно, вот позиция сторон такая-то, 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 и потом уже можно идти вдвоем президентом разговаривать. Но для этого нужно сначала разобраться и свои собственные аргументы предъявить. Мы же не можем... То есть переговоры же Лукашенко и Путина, они же не на пустом месте происходят. Это же не то, что он пришел и говорит... Там, Владимир Владимирович, что-то как-то там, те галоши, которые вы прислали на прошлой неделе, мы уже съели, пришлите партию новых и вкусных галош, да, так же не прокатывает уже давно. Нужны уже аргументы в рамках тех правовых схем, которые есть. И для этого нужны вот эти люди, которые знают эти собственно, технические детали, эти отношения, которые способны сформулировать такую позицию,
с которой потом можно было идти Лукашенко к Путину и говорить, что ж такое, как же так? Вы же сами этот договор подписали, вы же сами должны, если не букву, то хотя бы дух их как бы выполнять. Ведаючи нашу... Кстати, извини, я перебью еще. На самом деле, то, что уже происходит, такая вот, ну что ли, как сказать, переход в горячую фазу конфликта, это же еще перед этим недавно состоявшийся отзыв двух людей из Европейской комиссии экономической, да, то есть вот Сидорский же, который был убран и заменен человеком, который обладает сельскохозяйственным образованием, да, который, значит, там, по-моему, ветеринарное что-то у него. То есть как раз вот эти все мясные молочные войны, это снова тот человек, который не ракетный генерал на переговорах, а фронтовой. Все ж таки, вот ваше меркаванне, новыя чыноўнікі, новы ўрад, кіраўніцтва ўрада, як яны хутчэй за ўсё паступяць, разумеючы сітуацыю і разумеючы, чым гэта для іх можа скончыцца, прыйдуць і скажуць, што вот так и так и так трэба рабіць, это будзе правільна, і гэта наши эканамічныя руіны все-таки неяк так зможа адрадзіць, ці там скажуць, што падумаюць і так цішком будуць, ну, будзем, значыцца, даручэнне кіраўніка краіны выконваць, а не пофигистично да іх ставіцца. Нет, ну я думаю, что они так же, как и Матюшевский, в течение хотя бы нескольких месяцев попытаются посопротивляться, да? Вот. Ну, потому что иначе просто не было смысла соглашаться. Ну, как бы, если ты... Вот это вот слово некалькі месяцаў спрабуюць, а колькі даеце часу, колькі пратрымаецца гэты ўрад рэформатараў, назовем его так? Я думаю, что до следующих выборов. То есть, сколько там, год-полтора? Ну, 2, может быть, максимум. А далей что, изноўку откат? Я думаю, что выборы будут президентские весной 2020 года. То есть чуть-чуть досрочно, но не настолько, чтобы там совсем досрочно. Ну, как обычно, там же президент у нас каждый раз на полгода примерно сокращает все полномочия, чтобы застать врасплох оппозицию. Он это делает каждый раз оппозиция застается врасплох. Как бы, да. Ну, то есть, нет, а дальше будет не откат. Смысл в том, что я говорю, что мой сейчас базовый прогноз, он как раз весьма негативен. Я думаю, что, понимая, как бы сказать, политэкономические все эти вещи, это правительство будет вынуждено включиться хотя бы в достижении какого-то краткосрочного, пускай потемкинского, пускай там напряжения всей экономики, да, вот этого результата хотя бы в одном регионе. Потому что предыдущее слетело за неисполнение этого как раз поручения. Значит, соответственно, сколько бы ни было денег, там будет все потрачено, а дальше, как бы, я боюсь, что мы можем легко получить кризис, похожий вот по модели того, который был вызван вот этим напряжением страны ради исполнения программы 2010 года. Ну, будем спадзявацца, што не будзе, і не будзем вінаваціць тады новы ўрад гэтых маладых, на якіх зараз там усе глядзяць, што вот яны давялі краіну да чарговага крызіса. Дзякуй вялікі, будзем спадзявацца, што тое, пра што казаў Сергей Чалы сёння у нас у эфіры, знойдзе сваё адлюстраванне ў праграме дзейнасці Саўміна. Ну, Дмітрий уже казаў, што Лукашенко читае яго Facebook, так можа быть... Ну, да, Петух тоже говорит, что из-за него солнце, когда он да, так может быть Румас глядзіць наш эфир и послухае разумнага человека. Дзякуй вялікі, сумесны стрым Еврорадио и Е-прамова. У студии працаваў Дмитрий Лукашук, мой гость, экономист Сергей Чалы. Спасибо за приглашение. Да, всего доброго.